Всем привет! Сегодня хочу показать рецепт лекарства от кашля, сделано собственными руками из еловых шишечек. Вот вы видите, сейчас я залила водой вот такие шишечки, чтобы их помыть от пыли, от грязи. Вот такие шишечки растут на деревьях как раз вот в сезон весны. Сейчас май на улице, 15 мая. И вот такие шишечки муж набрал в лесу. Вот, нарвал. Можно даже еще, когда не еще поменьше брать. Вот. И мы моем эти шишечки и начинаем нарезать. Вот я уже кусочками начинаю нарезать. Кусочки неважно какие, главное их сразу нарезать и засыпать сахаром. Сейчас я нарежу все эти шишечки и покажу, что с ними делать дальше. Вот я нарезаю шишечки, уже пол баночки я нарезала. Баночка запотела. Сейчас остальные дорежу и каким способом, в общем, будем делать. Мы делаем в семье, просто засыпаем эти шишки сахаром, и они пускают сок. Сок такой, как бы, как сиропчик детский продается. Вот такой консистенции. И его очень удобно набирать в ложечку. Он немножечко имеет такую густоту. Вот. И этот сиропчик нужно пить. Сами шишки есть не нужно. Просто пьем один сиропчик. 3 раза на день по 1 чайной ложке. Мы засыпаем сахаром. Вообще есть несколько рецептов. Можно сделать эти шишки с медом. Они пустят сок. Можно сделать, на спирту люди делают, но так как мы делаем для того, чтобы давать маленькому ребенку, мы поэтому делаем просто с сахаром. Это самый безопасный способ для детей. Сахар, мед, это такое, что может быть у кого-то аллергия. Вот. А на сахар, я думаю, что аллергии у детей нет, не бывает. Вот. И также и на спирту тоже нельзя детям давать, чтобы дети не привыкали к алкоголю, к спирту. Лучше делать всего на сахаре. Вот так вот мы сейчас и делаем. Вот уже пол баночки у меня есть. Еще сейчас дорежу сюда и засыплю сахаром. Обязательно нужно поставить в темное место, например, в кладовку. И оно там будет настаиваться в течение недели. Потом можно это лекарство употреблять. Обязательно обрезаем хвостики. Обязательно обрезаем хвостики, нам не нужны, поэтому мы их все обрезаем. А шишечки просто разрезаем на несколько частей, для того, чтобы они быстрее дали сок. Так как можно их сделать и цельными, но тогда соку будет не так много. А нам наоборот нужен сам сок, вот этот смолистый сок из этих шишечек. Поэтому вот мы сейчас их разрезаем на несколько частей. Сразу в баночку. Вот. И сахару у нас нет пропорции определенной, просто засыпаем побольше сахара, чтобы этот сахар мог раствориться и смешаться с соком шишек. Вот, побольше сахара, чтобы было больше сиропчика. Сиропчик очень концентрированный получается. Деткам маленьким можно, но я думаю, уже деткам больше годика, когда. Я не знаю, нужно, если хотите, посмотрите в интернете, там обязательно будет, я думаю, будет написано, в каком возрасте можно пользоваться таким лекарством. Ну, я дочери раньше года не давала. Уже вот после года, 1,5 годика ей было, то я давала ей такой сиропчик, и у нее кашель прошел. Вот. Вообще, Бог не зря создал природу, не зря создал вот такие вот шишечки.
чтобы мы не просто посмотрели, полюбовались на них, но и могли использовать для чего-то в жизни. Применить их в какой-то сфере, или медицинской, или еще где-то. Можно и делать ванну, или парить ноги, или просто в ванну бросать такие шишечки или еловые веточки. Тоже очень хорошо будет и для тела, и для дыхания, потому что испаряться будет вот этот вот хвойный запах, он очень тоже полезный, поэтому рекомендуют ездить в сосновые леса, чтобы подышать таким воздухом. Вот. Так что я сейчас как раз пользуюсь этим случаем и вот уже заканчиваю нарезать шишки. Уже у нас как раз вышла целая литровая баночка. Все. Вот сейчас посмотрим, у меня вышла литровая баночка этих шишечек. Вот полная уже, видите, да? Вот полная баночка вышла. Вот так вот. Вот полная баночка шишечек. И сейчас можно тоже слоями засыпать сахар. Немного шишек, слой сахара, немного шишек, слой сахара. Ну, я просто нарезаю баночку, засыпаю сахар. Сахар дает сок, шишечки уменьшаются в размере, оседают, и я тогда еще добавляю сахара. И все это перемешивать обязательно нужно. Стоит баночка у вас в темном месте, таком как кладовка, и вы периодически каждый день ее берете в руки, потрясли, вот так вот, потрясли. Конечно, крышечкой нужно закрыть, и чтобы оно все перемешивалось, этот сок с шишками. И так нужно делать каждый день, лучше всего. Можно и по несколько раз в день. Так что вот такой рецептик. Сейчас еще засыпем сахар. Вот, засыпаю я сахар. Распределяю его. Можно потрусить баночку, он немного осядет. Все равно говорю, что шишечки уменьшатся в размере, и обязательно будет здесь не полная банка, а половина банки. Поэтому все равно мы еще будем добавлять немного сахара, чтобы оно перемешалось очень хорошо. Сахар с сиропчиком, который даст нам вот этот сок из шишек. И получится такой вкусненький сиропчик с запахом хвои. В общем, сейчас закрываю крышечкой и ставлю в кладовку. Каждый день буду эту баночку встряхивать, чтобы оно все обволакивалось соком. Вот. И через недельку можно употреблять. Если вам будут еще какие-то такие рецепты интересные, пишите в комментариях, пишите вопросы или пожелания. Вот. Я обязательно вам сниму видео. Так что всем большое спасибо за внимание. Увидимся с вами еще на моем канале. Подписывайтесь, ставьте пальчики вверх. И до новых встреч. Всем пока.